Я так розумію, що у мене гості як якраз. Одним із гасел, що об'єднали українське суспільство під час Революції Гідності, стала вимога очищення органів влади від корупціонерів та бандитів. До лексикону майже кожного українця увійшло дивне слово люстрація. А після прийняття закону про очищення влади в Міністерстві юстиції утворено відповідний департамент з питань люстрації. Його очолила в минулому адвокат та громадський діяч, яка ніколи не перебувала на державній службі Тетяна Козаченко. Так, добрий вечора. Доброго вечора. Так. Прошу слібом за те. В рамках української традиції завжди приходимо в оселю хлібом, тому. Так уже два. Но если у вас нет, значит, надо быть чай. Не да. Да. Квартиру эту мы проинвестировали в году четвертом или в В шестом году мы сюда заселились. Это была новостройка. И это была последняя новостройка, которая была построена этой компанией. Потому что после этого она обанкротилась, и мы даже через суд пытались оформлять паркинг, который здесь проплатили. Вот у нас ничего такого ванна. Ну, как у всех людей, у нас есть закрытый гардероб небольшой, 6 квадратов. <свес> e, вообще ничего лишнего, да, то есть как бы вот ну, такой да. стиль минимализма, учитывая, да. быть... что прошло на самом деле 10 лет, да, а все осталось достаточно актуальным. Ну, ну гарный смак мой. Татьяна Анатольевна, же мы имеем в руках две декларации ваши за 13 и за 14 лет. За 13 лет это как раз та декларация, когда вы проходили Безпосередньо на державную службу, да? И за 14 лет... Расскажите, яка зараз конкретно ваша посада? Потому что тут помощник министра юстиции, а за 14 лет у вас уже директор департамента по иллюстрации. Просто можно или пройти через конкурс и занять должность в Министерстве юстиции. Вы знаете, вы там работали. И если был помощником, то, соответственно, проходишь стажировку, занимаешь. Я пришла как помощник министра и была назначена директором департамента по вопросам иллюстрации. За 2013 год. вашей декларации доход 2 миллиона 964 тысячи гривен, из них 38 тысяч заработная плата и большинство это доход от... Э... Да, я была зарегистрирована предпринимательской деятельностью. Ну так же самое и в 2014 И соответственно, да. И больше того, то есть это больше десяти лет. У меня была юридическая компания, там был партнер юридической компании. Я продала, как пошла в государственную службу, корпоративные права передала. То а -а -а. есть уже в 2014 году я в графе дохода от исчезновения цены по паре 239 тысяч. Да, уже... это только часть. 000. Это только часть суммы. Потому что там сделана рассрочка платежа. Потому что выплатить сразу стоимость компании достаточно сложно и не те mm -hmm. Я mm -hmm. очень надеюсь, что они выживут Тогда и смогут рассчитаться. Тогда откройтесь, для общественности общую стоимость? Общая стоимость сделки? Да, э, и, ну э, если э, это не секретно Чуть да. больше 900 тысяч гривен. Э, заработная плата 38 тысяч в 2013 году. Это вот непосредственно в этой компании? Да. Э, в, э, большинство, большинство средств я получала как частный предприниматель. Непосредственно оказывала услуги, больше того и вкладывала, что в том числе поддерживать mm -hmm. компанию. И, э, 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 и в чем да. родится так уж, это уже остальный ваш доход из да. фирмы, я так понимаю, вот, 2 миллиона 882 тысяч. Подскажите, в тринадцатом году члены вашей семьи, ну ты так понимаю, муж да. заработал 62 тысячи, из них 42 000, это зарплата. Да. Кем И работает? Он руководитель этой компании Тут Понятно, но ну, дивиденды 20 тысяч гривен это у мужа, это за что? это? Как руководитель компании после уплаты прибыли а. по компании то, что нужно. Не а это его, это его компания? Ну, как, как он соучредитель. Да. Да. Сейчас она тоже, если он сейчас да. ею занимается, Да, соучредитель. За межами территории Украины ни у вас, ни у человека, так как разумею, нет ничего? Пока нет, к сожалению. И пока порядка в этой стране не будет, или пока не заработают соответствующую сумму, уже на час, если вернуть деятельность, тоже, соответственно, быть не может. И за вами также мои наркомости и, э, и земельных делянок? Э, все, что мы приобретали с мужем, было приобретено во время брака. Просто оформлено было на него, потому что я в то время не была в Киеве, я была в другой области, было у... <связь> ну как бы так корректней, но на самом деле у нас есть недвижимость, если вы видели, у меня по декларации с ценной бумаги, более чем на 3 миллиона гривен. Так, ну это уже сейчас, сейчас зайдем посмотрим. к ним, так давайте тогда по... Все очень просто, у нас есть двухкомнатная квартира, которую мы в четвертом году вместе инвестировали так, в строительство квартиры. Квартиры вот, вот это, находится. да, мы не находимся. Кроме этого, у мужа есть одна четвертая приватизированной квартиры в панельном доме. Одна четвертая, где проживает, да, на троищине, где проживают его родители. Также у нас есть дом. Дом порядка 500 квадратов. Угу. Он находится э, где-то километров 10 угол. В шестом году. Сколько стоил? Там было... Это был комплекс фактически, это было два земельных участка, 12 соток, 15 соток, и был дом, уже построенный белый да. силикатный, трехэтажный, готовый. И э, тогда в комплексе в 2006 году это стоило порядка 160 тысяч долларов. Да. При том, что суммы, которые обозначались в договоре, мы всегда писали реальные суммы, за которые покупалось имущество. В два земельных участка, это вот как раз по дома. Под по этим домом, просто. да. Всего получилось сколько? 27 соток. Да, 27 да. соток. Это цельный теперь участок, на котором стоит этот дом. Э, э, у тебя гараж? Гараж в этом доме. А, в этом это доме? Это паркоместо. Просто оно прямо зарегистрировано? Да. Вы его, соответственно, покупали при тогда, когда жили в квартирах? Точно. Больше того, мы не могли его даже оформить, потому что компания пошла на банкротство, подавали в суд. И чудом получили свидетельство на право собственности и проплатили. Это я тебе выдавала? Да. Стосовно автомобилей. На самом деле у нас два автомобиля. Так. У вас один. У меня один. Да, И я его приобрела в 2011 году. Это было уже 4 или 5 лет назад. Он sí. стоил порядка wow. 90 тысяч долларов тогда. Но сейчас его стоимость упала в два раза, и вообще я ему уже практически пять лет продавать не собираюсь. И многие мне говорили, идешь на государственную службу, продай машину, купи поскромнее. А два автомобиля, и есть зарегистрированы, зачем за человека? Да, на самом деле у него семерка, да, а вторая машина была продана в 2012 году, Именно она пошла в счет стоимости покупки вот этой машины в семерки. Э, семерки. Да, была пятерка была, потом приобретена а э, За сколько продали пятерку? Я уже не помню. Это а за сколько вы купили семерку? Э, а она продана порядка порядка... в 2004 году? Около 80 тысяч, что? Сейчас в 2004 году она продана? Она продана. Она была продана в 2012 году, но я же юрист. До того, как писать декларацию, сделала запрос. И она а, не Она отчислилась на мне, ребята, так ее не, у нее была доверенность на 5 лет. А. И они экономят, так и не переоформили. Расплатились, есть расписки, все, но не переоформили. Так, стосовно ваших э, вкладов истинных попарик. Э, я понимаю, в минулом году. было 13. на Ценные бумаги. Майже 3, которые майже 3 миллиона на депозите у вас было. Я расскажу. это не ценные бумаги. Нет, нет, что-то на депозите кошки. кошки. Это средства. Но если вы видели деньги, которые получаются по частному предпринимателю, они официально проходят у меня через банк. Нет, они получаются нет. на счет, поэтому я писала все, что получалось по банку. Эти деньги перечислялись на счет, они были на счете, я их брала. Но если брать, то в последнее вы понимаете, что с учетом кризиса, если раньше это была одна сумма, то приблизительно в год доходы составляют порядка 100 тысяч долларов в эквиваленте. Ну, я mm -hmm. А вот в том году, вернее за 2014 год, э, ну, вы уже декларируете однозначно mm -hmm. меньшую сумму. Я так понимаю, вы снимали ее в уже 39 тысяч? Yeah. Да. Yeah. А потом вы вкладывали также два, ну, может быть, это что вы заработали? Первое, это то, что я заработала, в том числе банки, в которых я хранила деньги. Очень многие, вы знаете, сейчас банки mm -hmm. закрыты, поэтому приходилось деньги снимать, в том числе, или конвертировать. И стосовно акций. Акции это обычная э, юридическая схема инвестирования в строительство. В связи с тем, что у нас в Киеве двухкомнатная квартира, а дом далеко за городом, где собирается вся семья, конечно, мы хотели иметь квартиру, у нас двое детей, где могли бы дети иметь в том числе детские комнаты, и то, чтобы соответствовало уже все-таки нашему уровню жизни, и то, что мы меня владела компании, мы многое добились, в принципе, как... Э, Тобто цей То есть это ее вклад не, не в какую-то юридическую компании? Нет, а... это стопроцентное инвестирование, которое я сделала. Оно было сделано в 2013 году за несколько дней до Майдана. Размер внески до судного фонда на 2 миллиона 62 тысячи. И право власти приплынено в это... бачу, 31 -го, это, это, это корпоративные права, которые мне принадлежали. Я а продала их в два раза дешевле. Разумело. И нас в нас в периоде 95 тысяч, ну, это, мабуть, вы вкладали на, на рахунок. на рахунок вашого чоловіка, ну, в розділі цінних паперів і вкладів, ну, у вас тут прочерки в нього, це воно не зареєстровано за ним, ця фірма, чи як? Ну, у нього немає. Що ви ще дивитеся? Ну, немає. Це за кордоном, ні, це а где же она за джерелами, за декларатором? Нет ведомости про недвижимое имущество и то, имущество, которое есть. ведомости про транспортные средства, ведомости в банках, другие активы. А лице за декларантом, а наступная графа за членами семьи. У мужа не исчезли куда корпоративные права, я их здесь забыла написать. У него есть то, что внесено, просто за последний год он ничего не доносил в уставный фонд. Вот как он его сформировал, да. так он за ним остался. В любом случае, у нас сейчас да, в любом случае все ведомости относительно того, кто является соучредителем каких фирм, это вообще э, открытый реестр, а всего ей их можно посмотреть. Видите, и вы у меня нашли ошибку. Ну, главное ее объяснить и... Я могу ее объяснить, это все ну, ничего не изменилось. Сам за 13 лет было вказано, а отчуждения не было, и поэтому есть mm. вопрос. Насколько ну, фискальная служба должна была проверять вот так вот чиновника непосредственно на точность информации, ну хотя бы высшее руководство? Вот смотрите, сначала действия закона, да, он вступил в силу 16 октября, ни одного большого коррупционера их не верено, не было уволено. Однако фискальная служба пытается увольнять людей с государственную премию 176 гривен за неуказанный объект, за три квадратных метра полученных в наследство или за одну девятую квартиру или за квартиру, которая была приватизирована законным путем. На самом деле мы в том числе вступаем в суд и пытаемся максимально судам разъяснить, каким образом работает закон. Закон рассматривает приобретение имущества, в том числе то, что не указаны, недостоверные данные, на, то, э, на соответствие того, что человек мог получить за время государственной службы, и он должен подтвердить законность источников по каждому человеку обязательно есть отчет, они могут проверить, сколько он декларировалось по его официальному месту работы, сколько перечислялось налогов. То есть по каждому человеку такая карточка есть. Это первое. Второе. Налоговая получает при проведении проверки трудовую книжку и видит, в какой период времени человек был на государственных должностях. Это понятно, правильно? Да. После этого она делает запрос во все необходимые органы, где регистрируется имущество. Это МРЭО, это регистрационная служба, это авиаслужба, это э, ну, везде, где непосредственно, в том числе ценные бумаги, везде, где они могут получить такую информацию. После этого они сличают информацию. Если они обнаруживают недостоверные данные, и у них есть данные, когда приобретено имущество, они смотрят, это было время за время государственной службы и нет. Ведь очищению как раз государственная служба подлежит, чтобы люди за время государственной службы не злоупотребляли место, не паразитировали, не получали деньги. В общем, даже... занимались незаконным сборочением. Совершенно верно. После этого они смотрят, сколько было доходов у человека. У них есть обычные цены, сравнительные таблицы. Они понимают, какое имущество, сколько могло стоить. Тоже mm. понятно. Если они видят, что у человека достаточно доходов приобрести это имущество, его вызывать нет оснований. А если они видят, что человек заработал одну сумму, а имущество, которое он не показал, или которое он показал, на самом деле стоит намного больше, чем он заработал, они вы должны вызвать, и он должен пояснение. Возможно, он получил его наследство, или официально ему подарили, или это была приватизация. Возможно, он выиграл лотерею, но он должен показать, где он взял это имущество. Если он не может подтвердить, тогда налоговая составляет а. негативное заключение и пишет, что «не подтверждены законности источников». И это есть основанием применения к нему запрета и увольнения. На Министерство практике. финансов издало приказ 11.2.0, где исключилось проверки родственников фактически. Ага. Поэтому сейчас мы... На... С самого начала фактически. Поэтому проверяются непосредственно декларанты, но налоговая закрывает глаза на родственников. Это та проблема, о которой мы уже говорили несколько раз. Поэтому то законодательство ну, антикоррупционное, честно, которое Честно, я в большой раз и слышал. Да? Все боятся это говорить. Ну, Госчиновники ну, на это радуются а все остальные считают, что nee, проверка ну, происходит. На этом мы то мы трошки поднимем вопрос. да, не знаю, это треба бы его скасовать, тогда подавать в суд, ну, я, он фактически пропиняет идею закона. Зрителям это интересно, да, сколько зарабатываете, на что хватает, сколько я должен До конца 2016 -го года я готова работать. Зарплата составляет 3,880 минус налоги. Но... Э, Центр директора департаменту? Да. Мы уже забрали вас да, много времени. Да. С вами интересно? Алло. Поспілкувавшись с вами, мы я думаю, также и глядачей что очищение власти будет очищением наших государственных службов. И впервые не урожает начать проходить листопад, проверку и контроль именно с... Потому, В потому много... что у нас не философия госчиновников, мы никогда там не были. Потому что если у меня 15 лет правозащитной практики, то я просто с большим уважением отношусь к тому, что вы делаете.